なにこれが Сережка, Я сначала не не ведала, даже не думала, что такое случится, разве можно? И дым, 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 что такое? Я газ проверяю, все нормально. Мигает свет, выключила этот холодильник. А потом мне соседка сказала, я вышла, думаю, в чем дело. И соседка мне сказала. Но я пошла в ту комнату, которая рядом с э, пожаром. Я пошла в ту комнату посмотреть, не, не видно ли там чего-нибудь. И тут только я вошла, и, и пожарники забрали меня. Вас выводили, э, да? Да, пожарник меня вывел. Или МЧСник, я не знаю. Да, да. Хорошо, что за вами пришли. Ну конечно, а забыл, как да? же? Ну а как же, конечно. Ребята такие быстрые, быстрые, пощупали там все. Спасибо. Большое. Кстати, как вас зовут, чтобы София Андреевна Лихитченко. Наша сотрудница была в этом салоне, и при ней состоялся разговор. Был визит представителя Горэнерго, вот, который говорил, что у вас один щиток на двоих Майами и Лукошка, то есть кабель старый, нужно его менять. Вот, они не могли поделить, кто это будет делать. Чтобы, потому что лукошка предъявила претензии в майами якобы что они э, много пользуются у них там и солярии и фены и всякие всяко у них там электрообогреватель зимой то есть у них нет отопления вот а майами соответственно лукушку говорил о том что а у вас холодильники тоже тянут много напряжения вот поэтому они не могли это но он их предупредил что говорит, может замкнуть то есть, то, ну может, четыре, может, недели назад, ну, ну, в общем, в течение двух месяцев у нас сотрудница ходит сюда, обслуживается в этом Майами. То есть она была свидетелем вот этого разговора. Ей, она сейчас в отпуске, ей позвонила, она говорит, говорит, я слышала этот разговор. То есть вот это то, что мы имеем сейчас, мы имеем пожар. Мы приехали очень быстро, очень быстро. Мы только начали набирать, и нам уже сказали, пожарные уже ели. Поэтому мы видели, как взорвался этот кабель на той стороне. То есть хозяйка наша садилась в машину и видела, как был хлопок и большое количество исков. Mm -hmm. Поэтому все это мы видели. Мы пожарные приехали моментально. Mm -hmm. Mm -hmm. Татьяна. Mm -hmm. Я продавец, работаю в свадебном салоне Magic White. Просто у нас здесь помещение, мы тоже собираемся открыть свадебный салон, но теперь не знаю, когда откроем, потому что мы сгорели полностью.